темными вечерами под свечку папа брал гитару, я садилась за фортепиано, и мы очень-очень-очень много пели разных песен, и старых, и новых, и это было безумно увлекательно, безумно. И мой институт – это какой-то сон, мне кажется, такой самый чудесный. Эдит Пиаф для меня все, и это огромная судьба. С этой ролью набралась много, просто огромный забрала опыт, и вроде как бы не из своей жизни, а вроде как бы из своей. Зритель мой, здравствуй! Сегодня о самом главном и интересном – о человеческой жизни. Мы поговорим с актрисой Приморского академического театра имени Горького Натальей Овчинниковой. Здравствуйте, Наталья. Здравствуйте. Волнуетесь? Скажите честно. Честно, не волнуюсь. Не волнуетесь? Нет. А вот когда на сцену выходишь, волнуетесь? А когда на сцену выхожу? Всегда. Всегда. Каждый раз, как в первый раз, это встреча каждый раз с новым зрителем, с новыми глазами, как примут. Я не знаю, это не от меня зависит, это, видимо, тоже какая-то психофизика, которая... Вот я привыкла волноваться всегда там перед премьерами или спектаклями, и это накрывает как-то постепенно, но это очень приятное волнение. Вы родом из Славянки Приморского края, а славянка вашего детства, какая она была? Очень уютное, очень чистое море. Море зимой, море весной, море осенью, летом, неважно. Мы ходили в походы, мы ходили на скалы, замерзшее море, наоборот, уже отходящее ото льда. Летнее море, это другой совершенно запах. Вот это моя славянка. Море, солнце, моя семья, папа, мама, какая-то безграничная любовь и много творчества. Творчество в моем коллективе вокальном ансамбле, образцовом Горошина, в танцевальном ансамбле «Виктория», пляжный волейбол, потому что я волейболом занималась достаточно долгое время. Овчинникова Наталья Александровна родилась в 1984 году в поселке Славянка Хасанского муниципального округа. Училась в славянской школе номер 2. В 2001 году поступила на театральный факультет Дальневосточной государственной академии искусств. С 2006 года по настоящее время актриса Приморского академического краевого драматического театра имени Горького. Наталья Овчинникова – почетный работник культуры Приморского края, обладатель гран-при ежегодной театральной премии «Серебряный медальон» имени народного артиста СССР Андрея Присяжнюка. Среди значимых ролей Эдит Пиаф, Марлен Дитрих, Лидия Русланова и другие. Замужем, 2 детей. А девочка Наташа каким была ребенком? Творческим? Ой, разное. Вроде бы и очень добрая, очень отзывчивая, послушная, но в то же время вот в ней сочеталась какая-то проказница, постоянно стоящая на своем. С характером? С жутким характером. Я не знаю, как меня мама терпела с папой. Потому что все, что не по мне, такого не может быть. То есть я всегда отстаивала свою точку зрения, и я поражаюсь родителям, они всегда мне шли навстречу. Поэтому мои крылья, они как-то росли. Никогда не наказывали или наказывали? А как, поддать могли? И поддать могли, и не пустить куда-нибудь, и запретить? Не пустить куда-нибудь. Да, конечно, достаточно строго меня воспитывали на самом деле. При всем при том, не нарушая моих каких-то внутренних... Не обижая, не нарушая. Да. Вы творческим были ребенком? Очень. А с чего это творчество вот в то время было? Поющая семья, не знаю, что там? Семья у меня поющая, у меня папа очень поющий, у него он всегда гитара и папа, это неразделимые вещи, это любая компания, это любые праздники. Я занималась фортепиано, и я никогда не забуду, когда у нас выключали свет, было такое в 90-е. И этими темными вечерами под свечку папа брал гитару, я садилась за фортепиано, и мы очень-очень-очень много пели разных песен, и старых, и новых, и даже народных. А родители кем работали? Папа у меня сварщик высшей категории. Вот так. Да, мама у меня инспектор отдела кадров, но они безумно творческие. Мама тоже в своей молодости в институте пела в вокальном ансамбле, по-моему, он назывался «Четиночка».
насколько я помню. Она из Читинской области? Из Читинской области, да, училась прямо в городе Чита. Наталья, а правда, что до поступления в Владивостокскую академию искусств вы ни разу не были в театре? Никогда. Никогда у нас, к сожалению, в поселок Славянка раньше не привозили профессиональные театры. Это все была какая-то самодеятельность, ну, на уровне нашего поселка. Мы, конечно, там переодевались, старались что-то там изобразить. Мне ничего не страшно было. Мне казалось, мне вот просто море по колено. А когда уже начались вступительные экзамены, когда я увидела ребят, которые поступают и которые подготовлены, вот тогда я поняла, что, наверное, я так не смогу. Ну, первое впечатление от театра? Прям сразу влюбились, растворились и поняли? Или как-то вот… Я испугалась. Это больше было, что вот я увидела профессиональных артистов, вот то, что вот они вытворяют на сцене, и я поняла, что я, скорее всего, так никогда не сумею. В институте я, можно сказать, была, ну, звездочкой, там, отличница. И, Легко учились? Легко, абсолютно. Это было настолько увлекательно и больше как приключение. Что любимое дело, что тут учиться? Конечно, и мы пропадали в институте просто сутками. То есть от с 8 утра до 10, 11, 12 позднего вечера. И это репетиции, это постоянное творчество, это какие-то поиски, и капустники. И, ну, в общем, все время был процесс творческий, конкурсы. И это было безумно увлекательно, безумно. И мой институт – это какой-то сон, мне кажется, такой самый чудесный в жизни. И, конечно, это не было сложно. Сложно не было. Но когда, уже профессионально начинать? Да, когда приходишь в профессию, такое впечатление, что ты даже не учился. Ничего не знаешь, ничего не можешь? Нет, перед тобой огромная сцена, на которой ты, ну, стоишь впервые, огромное пространство, куча света и люди, которые ждут от тебя чего-то, и ты должен обязательно им что-то дать. Ну, сложно. Наталья, скажите, пожалуйста, где актеры берут правду? Вот где вы берете правду, чтобы я вам верил, что вы сегодня Русланова, а вчера вы были Эдит Пиаф, а вы просто Наталья Овчинникова. У вас может быть болеть живот и быть какие-то проблемы. Нет, дело в том, что как только ты переступаешь вот эту черту кулис и сцены, у тебя проходит все. Я не знаю, куда ничего все девается, не болит. ничего не болит. Ты обратно выходишь, там в антракт у тебя опять начинает все болеть, но как только ты переступаешь эту небольшую черту, куда-то все проходит. Это, ну, это какое-то чудесное свойство, средство, и не одна я вам об этом расскажу. Это действительно так. Болит колено, еще что-то, оно не болит. То есть ты выходишь туда, у тебя ничего не болит. Поэтому говорят, что если артист не пришел на спектакль, значит, он умер. Ну, другого не может быть. И я так воспитана, и я этого придерживаюсь. Ну, к сожалению, это такая вот наша профессия. О двух ваших театральных работах я бы хотел с вами сегодня поговорить. Это, конечно, роль Эдит Пиаф, спектакль «Эдит и ее демоны». Совершенно правдивая, точная, потрясающая работа. Что для вас эта роль сегодня? Все. Все? Это мой опыт, это мой трамплин, это моя огромная дверь, в которую я вошла, и выходить оттуда больше не хочу. Ну, Эдит Пиаф для меня все, и это огромная судьба человека, это опыт, такое впечатление, что как будто бы я с этой ролью набралась много, ну, вот просто огромный забрала опыт, и вроде как бы не из своей жизни, а вроде как бы из своей. То есть сначала это были точные выполнения требований режиссера, а все остальное это уже пришло с ролью, со временем, то есть с опытом. Спектакль оброс мясом, если так можно сказать. Да. Потом та же самая поездка во Францию на могилу Эдит Пиаф. Когда ты идешь по этим улочкам, у тебя воображение начинает играть, и ты понимаешь, вот здесь она стояла вместе с Мамоной, со шляпкой, а вот здесь на улице Труайон, вот здесь к ней подошел, ну, то есть я прошла по всему этому маршруту, где она могла быть. Наверное, мой путь в этом театре или, наверное, в этой профессии
стать небольшим проводником. То есть так сложилось, что несколько личностей подряд мне пришлось воплотить на сцене. И я это воспринимаю не как какой-то там дар, там, или вот я сейчас выйду, потешу свое самолюбие. Нет. Я это воспринимаю больше как я такой небольшой проводник для того, чтобы людям рассказать и напомнить о тех великих Чтобы они людях. прикоснулись через вас к ним. Да, да. То есть нет какого-то там супер-пупер таланта, который сейчас я вам покажу, как я это сделаю. Нет. Нет, ни в коем случае. Я не хочу, чтобы так было. Я хочу просто быть проводником. Чтобы люди еще раз вспомнили, почитали, посмотрели, залезли в интернет, открыли книги. Послушали музыку. Послушали музыку. Обязательно, в первую очередь, послушали музыку. Вы были на могиле у Эдит Пиаф. Вам что-то это дало как актрисе? Наверное, больше как человеку. Я там была и очень долго готовила какую-то, ну вот как мы воображаем. Внутреннюю встречу. Да, мы там воображаем, как вот я сейчас подойду там. И я очень долго не могла найти эту могилу. Очень долго, хотя я посмотрела, и карты у меня в руках, и кажется, ну вот она где-то здесь. И я бродила кругами. Я услышала просто песню «Жизнь в розовом цвете». Я ее услышала откуда-то и увидела мужчину, который такой худенький, уже в возрасте. Он стоял и пел эту песню. И я поняла, что он стоит у ее могилы. И меня просто как будто бы позвали туда. И я туда подошла. И, конечно, все произошло не так, как я себе это представляла. Как часто это бывает? Конечно, это было несколько минут какого-то внутреннего молчания, медитации, он как будто бы я провалилась куда-то и была не там. Ну, я, конечно, очень высокопарными словами сейчас говорю, но это действительно было так. Это, я даже не могу вспомнить, о чем я в этот момент думала, но это мне много дало. Вам стало легче? Мне стало легче, мне было приятно. Я вышла оттуда, как будто бы просветлилась, что ли, так. Я задавала много вопросов. Это я точно помню, я очень много задавала вопросов, и потом мне пришли ответы. Ну, не сразу, конечно, но они пришли. На несколько вопросов она ответила мне во сне. Вот как бывает. Наталья, Эдит Пиаф очень сложная судьба. Да. Там чего только не было. От публичного дома, где прошло часть детства, до трагедии, потери, чудовищного характера, безмерного таланта. Вы ее оправдали? Конечно. Ваша Пиаф. Конечно. А она не сделала ничего плохого никому. Ну, она кидала стулья в людей, она там еще чего. Ну, это излишки профессии, характера. Ее все равно, несмотря на ее вздорность, ее требовательность, правильное да, слово. И требовательность ее безумно любили. Ей безумно восхищались и готовы были все отдать, чтобы работать только с ней. Потому что там было море таланта такого, энергетики. И, ну, то есть невозможно было ни на что променять. Нет, были слабые люди, которые не выдерживали. И говорю, нет, это не для меня. Но все ее люди и профессионалы, они все остались рядом с ней. Другая ваша работа, полярная, совершенно, «По морозу босиком» спектакль, образ Лидии Руслановой, безмерно нашинская, русская, российская, точная. Опять же, где вы взяли и эту правду? И здесь попали? А это правда, это вот как раз из моего детства. Из славянки? Из славянки, из моего народного ансамбля, из песен Лидии Руслановой. А мы на них выросли. То есть все песни, которые она поет, мы ансамблем перепели где-то сольно, где-то полным составом. Это моя бабушка, которая слушала эти песни. Поэтому это вот все оттуда, из детства. Ну и оно как будто бы у нас в крови, как будто бы это все по нашим жилам течет. Корневое все. Да, то есть бессознательно. Чисто актерски эта работа легче для вас? Конечно. Конечно, она в такое удовольствие. В том, что я знаю, что я могу сказать, даже в этих песнях. То есть я могу вот вам поделиться. Мы сегодня уже говорили о том, что вы поющая артистка, и роль Эдит Пиаф, и вот работа в спектакле, где вы играете Лидию Русланову, вы там поете. А наш край огромный, и не все, к сожалению, смогут побывать на ваших спектаклях.
А спойте что-нибудь. Вот при какой-нибудь, не знаю, что на поверхности сердца? На поверхности сердца прекрасное настроение. Ну вот куплет хотя бы прекрасного. Сирота я без привету, эх, у меня ж милого нету. На дубу сидит ворона, кормит вороненочка, у какой-нибудь разине отобью миллионочка. Зачем было увлекаться? Ах, если знал, что расставаться. Озеро, озеро мое приморозило, как ребята подошли, ноги встали и пошли. Замечательно. У вас 2 детей, 2 сыновей. Да. Трудно артистке вырастить 2 детей. Когда они уже, можно сказать, взрослые, я могу сказать, легко. Конечно, трудно. Конечно, трудно. Когда они прям совсем были маленькие, и мне приходилось уезжать на репетиции, на спектакли, я в обеденный перерыв приезжала, сменяла няню, быстренько там с ними возилась, и каждую секунду, каждую минуту старалась добрать. И достаточно долгое время у меня было чувство вины, что, наверное, я им не додаю. Потом, когда еще ребенок младший мне сказал: мам, я хочу взорвать твой театр. Я бы вот так вот сделал и, в общем, взорвал, чтобы ты туда больше никогда не ездила. И, конечно, меня мучило очень чувство вины. Но потом я вспомнила и свое детство. Родители работали, мы были в яслях. То есть такое время было, и никто даже не заморачивался, что вот я там не додаю чего-то ребенку, или там мало времени уделяю. И у нас никаких обид нет на родителей. Никогда. Абсолютно. И когда я это все стала анализировать и понимать, и это та же самая работа, они часто ездили, ну, не так часто, но все-таки были там со мной, им там было безумно интересно. А сейчас, конечно, они уже об этом не думают. Они считают, что наоборот. Я очень много времени сейчас провожу дома. А вы строгая мама? Я и строгая, я и требовательная, но я даже ругаюсь на них с любовью. Тут я не знаю, как правильно баланс. Я считаю, что нет такого. Надо детей воспитывать. Надо детей очень сильно любить. Любить. Не залюбливать, не эгоистичные свои какие-то не мотивы. задабривать, не задаривать, не откупаться от него. Да, именно любить. И они всегда это будут знать. И как только они это будут знать, даже они не будут обижаться, когда ты их ругаешь. И сколько лет вашим парням? Старшему 18, младшему 13. Но они с вами на одной волне? Да. Они могут поделиться чем-то Конечно, сегодня? у нас обязательно. Сказать: мам, вот там то-то, то-то у меня. Да, у нас обязательно каждый день мы приезжаем с работы, садимся за стол и обсуждаем весь день. То есть, что случилось у одного, что случилось у другого. Мы там радуемся, обсуждаем. Они всегда с нами советуются. Им всегда обязательно нужно наше мнение там, в том или ином вопросе. Поэтому нам очень комфортно вместе. То есть у нас нет такого, что дети отдельно, у них свой мир, я там их не трогаю, потому что они подростки, но мы как-то на одной волне, мы можем шутить вместе, мы путешествуем вместе, и мы все делаем вместе, и нам, можно сказать, никого не надо. Ваш супруг, актер Евгений Сидоров. Не трудно 2 актерам, 2 творческим людям быть под одной крышей? Профессия эта конкурентна? Не трудно, это очень сложно, но нужно уметь быть коллегами. Дома быть мужем и женой, на работе быть коллегами и друг друга поддерживать. Конечно, мы идем по ступеням, кто-то вперед уходит, кто-то, Женя пытается меня очень сейчас стремительно догонять. И бывает, мы, конечно, немножко там бодаемся. Искрите. Искрим в хорошем смысле, но в этом и есть наша профессия, и интерес друг к другу. И в то же время вы на одном языке можете говорить с ним, понимаете, как никто друг друга с полуслова. Конечно. Вот смотрю я на вас, вы такая хрупкая, нежная, женственная, но в то же время у вас бесспорно есть стержень. Вы можете сказать «нет». Это не трудно для вас? Нет. Это не трудно. Я научилась это делать, потому что больнее всего, когда ты людям даешь надежду или даешь неправильный ответ, и в первую очередь ты обманываешь себя и человека. Зачем? И тогда потом возникают недопонимания и неправильные мнения друг о друге. А тут все надо уметь это делать. А трудно сказать «нет»? Сейчас уже нет. Уже легче. Было, да. Всегда ты боишься обидеть, всегда
это тот момент, когда ты боишься быть для человека плохим, когда очень важно, что о тебе подумают люди. А это тоже ошибочная история. Люди все равно подумают так, как они захотят. Как они подумают. И так они подумают. Ты никогда в жизни не сможешь изменить их мысли, их мнение. Поэтому нужно... Ну, это с возрастом приходит, и с пониманием, с мудростью, наверное. У вас есть в жизни человек, которому вы при встрече не подадите руку? Нет, Ну что, вас не обижали? обижали. Ну, Надо уметь прощать. И это, наверное, больше, скорее всего, мой эгоизм и мое самолюбие. Когда я в своих глазах, наверное, пытаюсь быть выше обидчика. Но это уже больше вот тешит мое личное самолюбие. вы практически всю свою жизнь творческую работаете в одном театре. И ваш худрук, основатель театра Ефим Звеняцкий. Ваш Ефим Звеняцкий какой? Вот продолжите фразу. Ефим Звеняцкий – это для вас. Ефим Звеняцкий – это целый мир, который открыл мне мир театра, мир сцены, мир зрителя, мир возможностей. Я не знаю ни одного артиста в нашем театре, который бы сейчас сказал: ой, да лучше бы там уже поскорей бы сменился наш правитель и пришел бы кто-нибудь молоденький с новыми. Нет ни одного. Это человек, который заменяет все. Все, что касается профессии, вот Ефим Самуилович. Благодарны судьбе Да. за то, что она сложилась именно Да. так и именно здесь? Да. Ваши слезы близко, вы можете от чего-то заплакать? Вот прям не по-актерски, а вот... Постоянно. Да, любая история по телевизору, в книге, приходит ребенок, мне рассказывает. Последний раз я просто рыдала, когда ребенок рассказал мне, я забыла совсем это произведение, ой, как бы сейчас не наврать, ну неважно, про собаку, Кусака. И, в общем, он в подробностях мне начал рассказывать, я расплакалась, он тоже расплакался, и мы вместе сидели плакали. Я думаю, зачем ты мне это рассказал? Еще вопрос к умной женщине. А вы думаете о смерти? Да? Ну, вы молодая еще. Какая Ну, смерть? неважно. У нас сейчас такой мир. Человек смертен и смертен внезапно. Конечно, конечно. И тут невозможно предугадать. Конечно, я себе рисую очень долгий путь, внуков, дом. Они будут приезжать, мы будем собираться за одним столом. Это я себе так рисую, это моя мечта. Но как сложится, я не знаю. Ну, а сама мысль о смерти вас пугает? Нет, меня больше пугает мысль, как люди, которые меня любят, останутся без меня. Вот за это я больше переживаю, как им с этим справиться. Я этого не боюсь. У меня нет жалости к себе. Это чаще всего вот эти размышления, это эгоизм. Это когда люди теряют другого человека, их боль, она длится, по большому счету, минут 40, ну максимум час. Все остальное, это идет жаление себя. Как же я буду без тебя? Как я буду без этого человека? Конечно, это просто эгоизм, саможаление и вот эти страдания, которые внутренне ты сам себе придумываешь и вытаскиваешь из себя. А человеку-то от этого не легче. Поэтому я это прекрасно понимаю, и мне больше жаль людей, которые, наверное, останутся без меня. Блиц-вопросы. Золото или серебро? Золото. Лето или зима? Лето. Самое сексуальное место у мужчины? Руки. Вы всегда так думали? Да. Море или баня? Баня. Поле или лес? Лес. И самый последний вопрос, которым я люблю заканчивать разговор. Чего вам хочется от этой единственной жизни? Счастье. А счастье – это что для вас? Счастье – это дом. Счастье – это близкие люди и эти мгновения, когда вы держитесь за руки, когда готовимся к Новому году, когда дети вырастут, хочу, чтобы были внуки. И вот это, наверное, тепло. Счастье – это тепло. Спасибо, Наталья. Вы были искренни. Это была Наталья Овчинникова. Мы говорили о самом главном и интересном, о единственной человеческой жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.